Так, здравствуйте. Добро пожаловать на наше шоу очень милых и интересных людей. Ты что, еще и трястись будешь? Так, где же я есть? Я говорю, я не жар птица, но вам это ничего не говорит, потому что это риск, скорее всего, будет на ветер сильно дуть. Я сейчас как раз проверю. Боже, я иду туда. Это тротуар. 8 до сегодня апреля. Вчера снимала влог. Не влог, просто видосик. Погодка была поприятней. Вот. А сегодня я уже с нарощенными ресничками. Не боюсь, что ветер мне так подует, что просто я своими слезами умоюсь. Так. Нужно, наверное, проверить, будет ли шуметь ветер. Но мне так лень. Мне так лень выключать, а потом это сводить. Но все же, наверное, стоит проверить. Правда же? Еще трясется мой штативчик какого-то фига. А что ты стал трястись? Ты же не трясся раньше. Зачем я туда иду? Просто я иду как будто бы на край света. Просто плыву на своем корабле, и меня встречает шторм. Итак, я там стеснялась говорить громко, потому что там были люди. Всегда стесняюсь. Ну, это повод побороть страх, да? Я очень надеюсь, что ветер не такой шумный. Вот, сейчас будет приключение. Я буду пытаться пробираться там. И там очень сильный ветер. Зачем я туда иду? Я пошла обратно. Так. Это я носом нажала. Короче, я не пойду туда. Я хотела пойти на смотровую площадку. Или пойти все же. Но мне кажется, там такой трэш. Я думаю, там трэш. Сейчас немножко поснимаю здесь, поговорю и... Или все же пойти, господи, ладно, пойду. Вот так вот живу я сама с собой. Очень сложно, очень сложно. Но возможно. Кому-то даже приятно. Мужчина идет. Короче, вы уже поняли, да, что я на риске в районе Толнах. Ёб твою мать. Я извиняюсь за матершинные слова. Но просто, мне кажется, я просто иду в трэш. Почему меня всегда тянет в какой-то трэш? Почему? Такая жизнь в Норильске. Просто... Думали, это снег? Да, цемент. Белый просто. Зато с нарощенными ресничками не страшно, что потекут слезы, тушь попадет в глаза. Не только ветер вызовет слезы, но и тушь, и там вообще пипец. Ничего не снимешь, не пофоткаешь. Придешь в кафешку с потекшим макияжем. У меня уже такое было. Поэтому не знаю, насколько на данный момент я веду содержательную беседу, но с этого момента постараюсь до конца формулировать мысль. В вчерашнем видео я там перебарывала лень, прокрастинировала, пыталась найти способы, как заставить себя что-либо делать. Я нашла некоторые способы,
Но все же поработать я заставила себя около 30 минут максимум, к сожалению. Но зато я на стрим пришла, зато я отстримила, как положено. Вот. Пошла на реснички, пришла домой, сварила кушать. Боже, как много дел мне нужно было сделать. В общем, я пришла, можно сказать, на смотровую площадку. Вот чуть-чуть туда дальше пойду, там будет видно Талнах. Но там, скорее всего, будет очень ветрено. Очень-очень. И телефон, скорее всего, скоро сядет, потому что холодно. Ну, до минус 10, наверное. Вряд ли больше. Даже, может быть, меньше, потому что при таком ветре было бы намного холоднее. Потому что даже минус 5 и уже кажется, что просто дубак полнейший и при этом ветер. А может быть и минус 30. И если нет ветра, блин, я хотела здесь перейти, но там черт. Вот я ёпсель-мопсель, карамопсель. Там машина едет, кто разгребает. Ай, снег. Вот она едет. Она шкребет. Она шкребет асфальт. Вчера одновременно 3 машины чистила дорогу, потому что нападал снег, и одна машина не справлялась. То есть она ехала, сзади нее как бы такая траншея шла. То есть нужно было эту траншею еще одной машине. Черт. Представляю, какой у меня там видон был. А вот и смотровая площадочка. Я надеюсь, у меня хватит зарядки хотя бы туда дойти хотя бы. Я просто вообще откуда я иду, мне не сказала. Я иду, провела мужа на работу. Он работает на руднике. Вот. А как забраться? Вот там вот лавочка. Вот прекрасный асфальт в виде льда. Что здесь происходило, я, конечно, не знаю, не в курсе. Почему? Я надеюсь, я записываю через наушник и через наушник нет такого ветра. Очень на это надеюсь, потому что я очень много раз записывала здесь что-то, и все это превращалось просто в бесконечный шум. Одно дело, когда он временный, на несколько секунд, и если очень содержательная беседа, то можно бы это и выдержать. Вот, мое любимое место. Я, наверное, сюда прихожу. Тут, конечно, можно прекрасно провалиться, если честно, потому что я стою на снегу, понимаете, да? Половинка этой беседки находится здесь, полностью детская площадка под снегом. Ну, то есть это все вообще в мой рост, наверное, толщина снега. И вот нужно было бы идти, конечно, по дорожке, нужно ее найти. Я надеюсь, здесь везде ходили, и уже везде притоптано. Потому что вот штука, которая, я же говорю, мой рост. А это заборчик. Где? Сейчас видно его? Блять.